Всем привет, девочки! Сегодня сделаем такой коротенький расклад. Стучит, гремит, торопится. Что к вам придет, что от вас уйдет, какие события в жизни произойдут. На ближайшее время сроки сами загадывайте, проговорите свое имя. Руки-ноги не скрещивайте. Подумайте о себе. Давайте посмотрим. Итак, какая сегодня девочка ко мне пришла на расклад? Готовы, мои красотульки? Поехали. Итак, какая девушка сегодня ко мне пришла? Необычная такая, экстравагантная. Сейчас, секундочку. Закрытая девочка пришла ко мне сегодня на расклад. Предпочитает больше находиться в одиночестве. Девушка зарабатывает хорошие деньги, умеет зарабатывать свои деньги. Сейчас у нее на душе раздрайв какой-то. Она вот прям, знаете, закрылась от мира всего. Не хочет ни с кем общаться, ни с кем дружить, ни с кем мыслями своими делиться. Вы знаете, в моменте каком-то ей пришлось пойти против своей воли. Что-то такое произошло, она пошла против своей воли. И главное, чтобы денег зарабатывать, да, или получить большую сумму денег. Поэтому вот, ну, пришел такой период, момент в жизни подошел такой, что она решила: не хочу никого, отойдите от меня, нет у меня настроения. Я бы сказала, даже такая легкая депрессия у девочки началась. Девочки, если сигнификация совпадает, мужчина переворачивается, можете за мужчина. Если сигнификация совпадает с вашей, да, хотели создать семью, или в семье муж так себя ведет, обижает вас, то продолжаем слушать. Итак, стучит. Что стучит, кто стучит, какие новости получите, стучит древо. Вот оно, если карта переворачивается, она обязательно перевернется. Стучит. Унижение в семье, унижение от дома, и унижает мужчину, вот как карта, если переворачиваться, она обязательно выйдет. Да, семейная карта вышла, какая карта семьи. Обиды какие-то, либо на мужчину своего, мужа, допустим, или мужчину, с которым вы проживаете, или мужчину, с которым вы очень тесно контактируете, да. Вообще больше идет все-таки на семейных девчоночек. Смотрите сами по своей ситуации. Тут проходит древо. Это семейные ценности, это семья, это пустить корни, да, унижение. Унижает мужчина, мужчина унижает. И знаете, больше мотивирует у нас семья, да ты где-то там не права. В общем, есть мужчина в вашем окружении, который, знаете, себя считает главным. И не только себя считает главным, он плюс ко всему, понимаете, тем самым подавляет вас как-то подавляет, унижает, возможно, обижает. Молчи, я сам знаю все. В общем, хотелось бы, наверное, вот стучит, но вот вам чистоты хочется, девчонки. Вы хотите семьи, знаете, вот где есть доброта, гармония, понимание, когда люди слышат друг друга. А тут вот, понимаете, тут больше обиды идут. Возможно, мужчина не столько так себя ведет, сколько вы на него обижаетесь. Вот такой вот стучит. Вот это есть в вашей жизни, и оно как бы стучится в ваши двери. Гремит известие, что вы получите известие, или перемена какая-то гремит в вашей жизни. Тяжелая ноша, да, в родственники все тоже еще давят на вас, плюс ко всему. Тут вот идет такой, знаете, вот девочка нежная, красивая, она старается, работает, и что все-таки гремит, какие новости. То ли работу вы найдете, вот, то есть время подошло к работу найти, чтобы зарабатывать самостоятельно деньги, да, вот такое вот идет. Плюс ко всему тяжелая ноша, потому что вот это все не будет воспринимать ваша родня. То есть как это ты пойдешь на работу? Привыкли, что в клетке, возможно, и золотой, но вы сидите в клетке и выполняете, можно сказать, домашние дела. Девочка очень нежная, ранимая, такая чувствительная. Она хочет что-то вырваться в своей жизни и поменять что-то в своей жизни. Гремит новость какая-то, чтобы для работы. Вот время ваше пришло. Что в вашу жизнь торопится? Кто-то торопится, спешит, возможно, кто-то может знакомство новое, может контакт мужчина какой-то. Вот это. Красавчик мужчина. Мужчина, красавчик. Угу.
Торопится. Внимание начнете получать от мужчины. Если вот тут вот семейный, это вот даже семейная девушка, может быть, она устала от своего мужа, от его унижения, от боли, да, и тут к ней внимание проявляет другой мужчина, молодой, красивый, интересный, харизматичный, высокий, русый, возможно, русоволосый такой, знаете, это, как с обложки журнала, да, какого-то там модного. Человек не просто мимо проходящий, с ним будут очень трудные отношения. Если и будут какие-то закладываться какие-то отношения, он идет с подарком и скорее даже еще с предложением выйти замуж за него. Но вы будете сомневаться. Вы будете сомневаться, потому что если уже замужем девушка, естественно, она будет сомневаться. А надо ли ей, а может ли она, а получится ли у нее. Если девушка не замужем, у нее есть в семье неприятные отношения, она, скорее всего, да, тоже будут сомнения. Мы в любом случае, что-то, если кто новое к нам в нашу жизнь приходит, мы в первую очередь начинаем сомневаться. Нами обладает в первую очередь такой инстинкт, страх появляется у нас. Мы самозащиты, инстинкт самосохранения и самозащиты. Вот так вот. Смотрите, девочки, к вам человек идет с подарками и дарит вам, дает вам, ну, приносит, приходит для предложения руки и сердца. Вот такое вот у вас идет. Это торопится в вашу жизнь, и вы об этом, возможно, еще не знаете. Что сердце или кто сердце растревожит, собственно говоря, можно уже даже не спрашивать. Сердце растревожит. Приятное общение, девчонки, родственные души. Это когда люди на одной волне, когда они прям вот в унисон. Что еще сердце растревожит? Дом, милый дом. Сейчас, секундочку, девочки. О. Ну что, девчонки, что хочу вам сказать. Сердце растревожит, естественно, мужчина. Своими разговорами, своим приятным общением, своим проявлением с подарочками, да. Это не обязательно ваш дом. Это может быть его дом, милый дом. Это, то есть, приглашение домой. Это либо приход к вам домой, понимаете, с проявлениями, с чувствами, с эмоциями, с положительными эмоциями. Когда человек наполняет, и у вас в вашей душе начинается борьба. А как быть, как поступить, принимать, не принимать, идти в это будущее счастливое или еще тормознуть, как говорится, вот так вот. Вода – это чистота. То есть вы сможете слить из своей жизни вот этим потоком воды, вот именно весь негатив. Вода – это очищение, это вот именно наполнение и очищение, когда человек вот именно чистая вода, прозрачная вода. С чем ассоциируется вода, да? Вот. Вода камни точит. То есть вы найдете силу воли принять эти отношения. Так. Дар на порог положит. Кто вам положит дар на порог? И в чем этот будет дар? Чем это заключается? Ой, святая вода, девчонки. Справедливо. Тучки небесные. Угу. В каком-то моменте, девочки, вы, конечно, сильно будете сомневаться. Вам уже сердце растревожили, и вот у вас, получается, дар на порог положит. Святая вода. Человек идет с чистотой, с признаниями. И, понимаете, это как слеза младенца, настолько он честен перед вами, да. Справедливость, он хочет справедливых, честных отношений, но сталкиваться с тучами, то есть сталкиваться с непониманием. Тучи, когда заходит, когда наступает темнота. Выходит тучки, значит, наступает темнота. Вот в вашем... Вот вы уже устали от наказаний в своей жизни, в своей семье, возможно, своего мужа, у каждого есть своя история, да. И вы сидите, вы знаете, вот в том самом коконе и боитесь. Это бесплодные, бесполезные вот эти вот, не то, что они уже создались, вы боитесь, что вы сделаете в своей жизни неправильный выбор. Вот такой вот, какой дар на порог положит, человек придет с чистотой, а вы немножко, ну, не немножко, а вы отвернетесь от этого человека на какой-то промежуток времени, что навеки из вашей жизни уйдет. Давайте, девочки, посмотрим. Навеки из вашей жизни уйдет. Так.
Треугольники, измены, предательство, диктаторство, тирания, агрессия. Вот это из вашей жизни уйдет, девочки. Вот вы когда-то создали в своей жизни уже семью, да? Кто-то замужем, кто-то отношения вошел в такие, где есть тирания, обман, измены и предательство. Плюс ко всему, человек властный, знаете, диктатор самый настоящий. Я прав, и только я прав в этой жизни. Даже если я не прав, все равно я прав. Вот такой мужчина из вашей жизни уходит. Агрессивный, эмоциональный, злостный, знаете, такой, что ты вот, знаете, вот такой вот. Главное, чтобы вот больше пуху пустить в этой жизни, чем что-то сделать приятное или хорошее. Вот такой человек из вашей жизни, который вас обманывал в вашей жизни, уходит из вашей жизни. И последний вопрос. И в сердце покой принесет. Что или кто в сердце покой принесет? Стабильность, постоянство. В сердце покой. Сейчас, секунду, девочки. Ага. Вот как карта вышла, так пусть она и лежит. Девчонки, вы в своей жизни выкашиваете все прошлое. Вы оставляете прошлое позади себя, понимаете? Вы для этого прилагаете силы. Вы через, знаете, сами с собой боретесь, и все равно вот это вот даже внутренняя ваша борьба, вы выходите на тот этап, что из вашей жизни, во-первых, уходит хитрость. Хитрость, лиса — это хитрость. Это, знаете, скользкие такие хитрые. Кто-то лавировал в вашей жизни, кто-то пользовался вашей энергией, вашей силой, вашими чувствами. Понимаете, какое дело? Много было тайн в вашей жизни, это все уходит. И в вашу жизнь приходит стабильность. Сердце покой принесет стабильность, и вы для этого приложите массу усилий. Силы, вот именно силы вы приложите. Так, девочки, совет вам, да я надеюсь, вы все-таки до вашего сознания дойдет, потому что ваше сознание много подавляли, и, ну, наверное, был человек, который, знаете, это нельзя, туда нельзя, ничего нельзя, ты должна, ты обязана. Вы только это слышали в своей жизни. Итак, совет вам, девочки. Освободиться. Освобождение. Освободиться. Может быть, к ведьмочке обратиться. Может быть, интуитивно. Идти в новое, девчонки. Идти в новое. Да, страх, безденежье есть. Вы запутались. На сегодняшний день девочка запуталась. Очень запуталась. Ей, по идее, надо к ведущему человеку обратиться. Посмотрите, вот у нас на Ютубе очень много хороших тарологов. Напишите тарологу, который подскажет вам, как идти. Идти надо в новое, понимаете? Выйдите вы, если есть безденежье, выйдите из безденежья. Если что, будут какие-то финансовые трудности. Но это решаемо, чем вот постоянно жить под гнетом. Освобождение. Вы освобождаетесь от прошлой жизни. Так, как было раньше, в будущем уже не будет. Совет в чем? Девчонки, ну по судьбе вам, вот это все, что вы прошли в своей жизни, это вам по судьбе. Да, опять карта свободы выходит. Вот эта вот жадность, вот это вот судьбоносное, вот все, что в вашей жизни было, оно уходит. Понимаете, какое дело? Теперь вы не будете больше вкладываться в эти отношения, которые были раньше. Это может быть в семье. Может, папа так себя вел. Князь — это еще как мужчина взрослый, да. Может, вообще вот тирания была в собственном доме, понимаете? Не каждый об этом признается. Сколько... Потому что в таких семьях, когда воспитывают так девочку, то, как правило, девочка очень забитая, она всего боится. Как говорится, шороха боится. Вот, девочки, вот такой получился сегодня расклад. Не судите меня строго, расклад общий, помним об этом. Да? Что подскажет оракул звездное сияние моим красотулечкам? К девочке идет настоящая любовь, человек идет с чувствами, с эмоциями, человек по судьбе. Отношения будут с молодым человеком непростые. Почему? Потому что у вас еще в голове очень много сидит тех из прошлой жизни, скажем, да. Возможно, из семьи, возможно, у кого-то бывший муж, возможно, у кого-то бывший партнер, который просто девушку зашугал. Вот так вот. Но она выберется, если захочет быть счастливой. Что подскажет оракул звездное сияние моим самым красивым девочкам? Карма, опять карта кармы. Вот посмотрите, девчонки. Вот если карта выходит, она вот аналогична в любом случае. Вот все, что в вашей жизни было, девчонки, ну, изначально скажу, это должно было случиться.
То есть вы должны были этот этап жизни пройти. И пройдете. Если кто еще не вышел вот из тяжелой семьи, из тяжелых отношений, то обязательно выйдет. Где есть тирания, деспот и вообще, прости господи. Карма. Неизбежность события, ценность происходящего. То, что происходит сейчас, абсолютно точно должно было случиться с вами. Вы должны это пережить, извлечь правильный урок. Вот такая вот карта, карма, девчоночки. Это говорит о том, что вот, значит, на роду, на судьбе у вас было написано пройти этот экзамен жизни. Расклад непростой, девочки. Я хочу сказать, чтобы вот не всегда же прям ля-ля-ля-ля красиво и благополучно. Не судите меня, я говорю же вам. Здесь у девушки идет все-таки любовь. По этому раскладу к ней идет настоящая любовь. И она преодолеет все трудности своей жизни, все сомнения, все страхи она отпустит в прошлое, потому что захочет быть счастлива с человеком, который действительно будет ее любить. Не упустите свой шанс. Вот о чем я хочу еще напомнить вам. Будьте внимательны к своей жизни и, в конце концов, любите себя. Я вам желаю любви, мира, добра, счастья. Всем любви. Всех люблю. Всем пока.